А вот и те, кто вызвал бурю. Что же это вы? Мы желали отмщения. За клад сердца, клад ветров! Трижды мы просили руки Гунлёд. Трижды просили выбрать одного из нас. И трижды рожа моего братца отвращала ее. Это твоя рожа! Мы близнецы! И вы вызвали метель из-за того, что вас отвергли? Она бушует, как буря нашей ярости. Как боль тех, кто обманулся в любви. Вам отказали. И точка. Прикуси-ка язык. Думаешь, вы асы лучше нас, как и она? Пора тебе заткнуть пасть. Если хочешь, попробуй. Снегами нашей ярости. Небо очистилось. Метель наконец улеглась. Колодец Мимера питает корни дерева Игдрасиль. Я близко. Я! Ты куда храбрее, чем мне казалось, клятва преступник. Как ты посмел прийти сюда? Клятва преступник? Я лишь отплатил тебе за сына. Все честно. А Сутунг? Как же он? Не вини меня в своих проступках. Мед украл не я. Все ради моего народа, Локи. Ради асов, ванов, всего Асгарда. Но не йотунов. Не меня. Ты пустил йотунов в Асгард. Сколько асов погибло из-за твоего проклятого щенка? Здесь его ждала беда. Йотуны знали, что он такой и чем должен стать, как и ты. Тебе поклялись, что его не тронут. Это правда. Пока да, но ты не успокоишься, зная, что убив моего сына, избегнешь судьбы. Отпусти его, Хави! Отпусти Фенрира! Или клянусь, я убью тебя! Твои слова, что ветер, лжец. Что ж, можешь попытаться. Я скормлю тебя Фенриру! Ты хотел убить меня? Я этого не прощу! Когда мой сын освободится от пут, он уничтожит весь Асгард! Будь ты проклят, Локи! Мы были как братья! Может, ты сильнее, но я всегда был проворней! Бьешься ты не хуже, чем лжешь! На этом все? Сдохни, Хави! Тебя сгубило твое недоверие! Прочь! И не показывайся больше! Я не в силах изменить себя! Все предначертано! И все повторится! Но тебя здесь уже не будет! Зря ты так думаешь. Игра не кончена и никогда не закончится! Исчез, наверняка замыслив новый обман. Но покажется на глаза не скоро. Вероятность успеха высока. Расчеты дают нам надежду. С кем это ты говоришь?
Мед у тебя? Да. Выпить его сейчас? Пока нет. Когда выпьешь, твоя хук взлетит и закрепится. Пей, когда приблизится час твоей гибели. Тогда зачем мы здесь? Когда минует Рагнарёк, это место останется. Останется, как и память. Мудрый Мимир, хранитель колодца, дай мне совет. Ты найдешь бессмертие, к которому стремишься, в этих водах. Но есть цена. Как и всегда. Сам по себе мед бессилен. Чтобы он обрел мощь, в него нужно добавить воду из колодца Мимира. А перед этим напитать воды колодца кровью Аса. Он должен познать тебя, чтобы запомнить. Пожертвуй часть себя водам, что питают мировое древо. Тогда и получишь желаемое. А если я принесу жертву, что дальше? Мировое древо спасет тебя от гибели. Твое тело умрет, но Хук продолжит жить. И позже ты переродишься в новом мире, восставшем из пепла мира старого. Ты поручишься за это? Придется. От этого зависит жизнь моего возлюбленного. Это единственный выход? Да. Похоже, выбора нет. И не было. Скажи мне, что ты согласишься отдать, чтобы разбить оковы судьбы? Отдашь ли язык, руку, зрение? Это и много больше. Мировое древо запомнит каждого, кто вкусит мед. А ты? Чем ты пожертвовала? Свободой. Сутунг и Гунлют не простят мне этого. Будут охотиться за мной по всем 9 мирам. Кто они тебе? Были времена, когда мы правили втроем. Отец, мать и священный голос. 6 раз мы пытались предотвратить Рагнарёк, и 6 раз потерпели крах. Мёд — 7-я попытка. Но они боялись, что от него пострадают люди. Мёд спрятали, а меня изгнали из Утгарда. И теперь, благодаря тебе, мёд снова у меня. Это прах моего мужа. Он тоже принёс жертву ради знания. Изменив мед, я смогу исправить несчастье прошлого. Делай, что хочешь. Хватит с меня этих проклятых земель. Мудрый, добрый, любимый, и я тебя не подведу. Мой долг исполнен. Вернусь в Асгард и спасу свой народ. У нас. Не как я вижу Хави. Рататос, лесная крыса. Что за весть у тебя сегодня? Мне как раз принесли весточку сегодня утром. Вот она. Рататос, крызозуб, неустанно снует по ясеню Игдрасиль. Под натиском едких, как зуб, речей Хави скоро падет без сил.
Что ты скажешь, Хави? Я приму вызов, Грызозуб. Когда? Славно! Что ж, начнем. От рождения можребий слова носить, со мной к тебе весть спешит. Ты погибнешь под градом обидных слов? Твое чванство меня смешит. За то, что я, Игдрасиль, грызу, грызозуб, так меня бронят. И не меньше зубов мои речи востры. Но тупы, чтобы ранить меня. Неплохо для твоих лет. Я все слышу и правду тебе скажу. Внимай на свой страх и риск. Ты бездарнее всех в девяти мирах. Как же мне надоел твой писк. Почти хорошо. Рататоск грызозуб пусть и дальше снует по ясеню Игдрасиль. Речи Хави опаснее зубов змеи. И любого лишают сил. Фух, ты хитрее, чем кажется. Убирайся, не то укушу. Теперь расскажи, что удалось увидеть. Нечто странное, Валка. Я вижу и познаю больше, чем могу понять. Продолжай. В Йотунхейме я смогла найти волшебный мед. Мне обещали, что он поможет. Что спасет меня от гибели. От разрушения миров, от Рагнарёка. Я надеялась позабыть о самой смерти и прожить много веков. Интересно. Больше видений не будет? Они еще не кончились. Что-то зовет меня обратно в Асгард. Зелье готово и ждет лишь тебя. Норны сказали, что ты здесь. Привязь готова. Глейпнир ей имя. Верно, не в простом бою получена эта рана. Расскажу в другой раз. Спасибо тебе. Как свяжешь зверя, не оставляй концов. Привязь станет короче или длиннее, как нужно. Удержит ли она? Зверь будет рваться.
Чем крепче ты ее затянешь, тем крепче она будет держать, и тем больнее, пока зверь не падет на землю. Спасибо, Ивальди. Можешь идти. Из Асгарда, ты хочешь сказать? Мой долг уплачен сполна? Да, как обещано. Спасибо, Хави. Я не думал, что ты запомнишь. Куда ты пойдешь теперь? Вернусь в горы Свартальфахейма. В наши горы. Искать сокровища земли, ибо в том мое искусство. Хави, вот отрада для глаз. А что случилось с твоим? Стал платой за кое-что подсильнее. Волк где-то здесь? Да, но он вырос. Я старался утешить его, но зверя мучает неведомая мне тоска. Таков его жребий. Мне сразу стало ясно, что этот волк – вестник беды. Сперва он был добрым зверем. Но наше недоверие и жестокость лишили его радости. Добрее было бы убить его. Время такого милосердия миновало. Теперь он так силен, что нам и вместе его не одолеть. Боюсь, им завладела сила, что делает его вечно живущим. Значит, предложим ему иной выход. Это Глейпнир, неразрывная привязь. Убеди его принять ее. Это волшебная привязь, и чары не дадут ему причинить вреда. Так ассам, что боятся его, будет легче. Это всего лишь символ. Бедняге Фенриру не будет вреда. Фенриру? Ты знаешь его имя? Локи сказал тебе? Да, он. Славное имя. Да, обитатель болот. Ведь это и есть его жребий. Фенрир! Добрые вести! Уходи! Я желаю тебе добра! Но в Асгарде поселился страх! Асов! Тревожит твоя великая стать и мощь! В самом деле? И что? Разве им есть чего бояться, старый друг? У Хави есть для тебя ошейник, сделанный двергами. Гляди. Пока он на тебе, мы всегда будем знать, где ты бродишь. Надень, и сможешь вечно жить в Асгарде. Без опаски. Я чую что-то гнилое. Надевай, или... Вернись в Йотунхейм. Выбор за тобой. Сын Локи, разве я не был к тебе добр? Мы связаны. Как я верю владыке асов, так и ты верь мне. Открой пасть. Если я солгал, сможешь откусить мне руку. Ладно. Поспеши, Хави. Больно! Хави? Лжец! Сними ее! Обитатель болот! Смирись! Лживый язык! Сдохни! Братья начнут биться!
сразятся друг с другом, в распрях погибнут. Ты любишь загадки? Дом богов станет красным. Красным от крови. Грядет век мечей и секир, бурь и волков. Где ты слышал слова пророчества? То будет вторая великая скорбь, и богами сразится с Хемиром. Как ты узнал все это? Я шепчу это все каждую ночь, в холоде и мраке, прежде чем во сне изведать на вкус твою плоть. Поднялась рука, так что клятва не нарушена. Любой другой поддался бы такой ненависти. Если бы нашелся иной путь. Иного пути не было, Хави. Все предрешено. Так или иначе, ты пожертвовал собой ради меня. Не ради тебя. Не думай, что твоя доброта привлечет друзей, владыка глупцов. Я убью тебя. Всех вас я пожру плоть Асгарда. Быть может, ты и убьешь меня, сын Локи. Но до тех пор я буду наслаждаться своей свободой. Идем, друг. Фрея сумеет исцелить тебя. Я знаю, что вы пришли сказать. Не сказать, но явить тебе судьбы нашего мира. Едва ли найдется в мире гордец, равный Хави. Ты веришь, что сможешь изменить свою судьбу? Но сколь не бейся, сколь не борись, нити судьбы связывают тебя, как и прежде. И все ж, одна нить в этом узоре постоянно ускользает. И упрямо вьется по-своему. Асы, ваны, ваш рок грядет. Вздрогнет земля, солнце умрет. Придут йотуны, и пламя прольется с небес на ваши головы. И великий волк Фенрир пожрет ваших детей. Но вы нашли способ пережить этот ужас. Приступим. Обмануть смерть. От Древа Жизни мы уйдем, к Древу Жизни однажды и вернемся. Разум и дух отыщут в грядущем далекий день. И тогда вы родитесь заново. Закроем путь. В особенности Локи. Это все. Вперед к нашей смерти! Проснулась. Надеюсь, с новым сказанием.
Я вернулась в Асгард. Что ждало тебя там? Я связала Фенрира, сына Локи, волшебной привязью. И зверя это разъярило. Хотя я и победила его, убить так и не смогла. Ты зришь мир сказаний и легенд. Я всегда думала, что это лишь притчи. Но ты будто видишь воспоминания. Каждый миг видения казался столь же настоящим, как и наша беседа сейчас. Прекрасно. Было что-то еще? Норны показали мне последнее видение. Начало Рагнарёка. Вокруг велись пламя и пепел, подобно смрадному ветру из Гинунгагапа. Но мы были готовы к буре. 8 асов выпили мед и отправились навстречу судьбе. На этом пророчество Норн завершилось. Занятно. Что-то еще? Я помню предательство. Я предала своего друга Тюра. Молча смотрела, как волк отрывал ему руку по локоть. Я могла предотвратить это, предупредить его, но лишь стояла рядом. И ты мучилась? Меня не трогала его боль. Не было ни ненависти, ни сострадания. Будто глотнула яда со вкусом вина. Себялюбие сверх меры. Вот что это. Что еще ты видела? Больше я разобрать не смогла. Ясно. Мне понятна суть этих видений. Как и в первый раз, они вещают о страхе предательства. Один решил одарить тебя безграничной мудростью и даже собственным опытом. Возможно, это предупреждение. Его безразличие было ужасно. Не следуй по его стопам. Иначе тебя ждет лишь одиночество, участь страшнее смерти. Понимаю. Надеюсь, что понимаю. Спасибо тебе, Валка.